Команда на расстоянии. Команда лежать. Команда сидеть. В Израиле 9 мая теперь тоже государственный праздник, и решение было Следующая принято команда стоять. Собака не должна совсем сходить с недавно места, оставаться на своей точке. парламентом страны. Снова команда лежать. Гостям Владимир Сейчас вы Путин увидите сейчас элементы что-то учета рассказывает. дрессировки команда места. Она является не только Возможно, нормативной командой речь общего идет курса о дрессировки, деталях но и предстоящей обычной бытовой церемонии. Может быть, командой, они делятся которую впечатлениями владельцы часто от используют в виденного обычной на жизни. параде, Дрессировщик обозначает место, честь кладет Дня перед собакой Победы, вещь и который подает команду места. А затем несколько отходит на месяцев назад расстояние. И по завершился в команде столице. подзывает собаку к себе. Собака по первому требованию должна быстро по прямой подбежать к дрессировщику, а затем сесть на его левой ноги. Сейчас будет дана повторная команда места, собака должна вернуться Очень к красивый своему план. месту. Посмотрите, какая красота. Итак, собачки на место. Это ж несколько шагов остается до Вот видите, собака слушается только своего хозяина. Александровской Чужие сад. команды И для нее вот не важны. главный государственный уже входит в Собачки Александровский получают сад. свою долю благодарности. Следующее, что мы вам сейчас покажем, это мышка. Собака, которая сейчас идет по кругу, является раздражителем для других. Задача сидеть спокойно около своего дрессировщика, не реагировать, не проявлять агрессию. Здесь в Александровском Наша саду тоже команда есть гости, уже в ветераны. положении лежа и без своего дрессировщика. Обратите внимание, собачки задержанно пропускают раздражитель. Любовь к вечному огню. Это у нас мальчик идет, девочка, конечно, Дмитрий Медведев, увлеченно смотрит в Владимир твою Кириенко сторону. и другие все они Но у него явно здесь. добрые намерения. Владимир Путин здоровается с теми, кто собрался сейчас возле могилы Собачки известного уже солдата волнуются, такое большое Александровского сада. скопление зрителей. Но они будут стараться. Посмотрите, прыжки через живое препятствие. Собачка, которая является препятствием, должна Лондонский лет, проявить выдержку. Ну и, конечно же, чтобы сегодняшний нужно день, быть очень конечно, аккуратным. особенный для всех нас. Ну, я думаю, это достойно аплодисментов. Не каждый человек рискнет через собачку прыгать. Глава государства продолжает приветствовать ветеранов. Да, они немножко волнуются, конечно, потому что не каждый день так поступают, не хотят. Но у нас есть выдержанные товарищи, которые позволят. Итак, проползти под собачкой. Замечательно. Замечательно. Я думаю, стоит поаплодировать. Кабинет Не жалко ладошек министров для такого сейчас замечательного трюка. исполняющий обязанности Хорошо, молодцы. министров, они тоже здесь, и с ними здоровается президент.
в детском саду, и Владимир Путин приветствует каждого из них. И, как всегда, с левой стороны готова отдать. Аплодисменты. Молодец. Следующий курс дрессировки. Посмотрите внимательно один из элементов. Это когда посторонний человек предлагает лакомство для вашей собаки. Это может быть замечательно вкусный кусочек мяса. Но собачка отказывается. Это позволяет вам. Вот. Видимо, голодный с утра спешил на парад, не успел позавтракать. Ну что ж, церемония возложения Собака, которая пинков хорошо вот-вот выработала начнется, навык, музыка смолкает. для нее не страшны попытки злоумышленника отравления. При выполнении задания она не будет брать даже брошенную на землю пищу. Посмотрите, все собачки, в общем-то, оказались неподкупными. Они, конечно, проверили, что им предложили, но брать не стали. Команда на расстоянии. Команда лежать. Команда сидеть. Следующая команда стоять. Собака не должна сходить с места, оставаться на своей точке. Снова команда лежать. Сейчас вы увидите элементы общего курса дрессировки «Команда места». Она является не только нормативной командой общего курса дрессировки, но и обычной бытовой командой, которую владельцы часто используют в обычной жизни. Дрессировщик обозначает место, кладет перед собакой вещь и подает команду места, а затем отходит на расстояние и по команде подзывает собаку к себе. Собака по первому требованию должна быстро по прямой подбежать к дрессировщику, а затем сесть у его левой ноги. Сейчас будет дана повторная команда места, собака должна вернуться к своему месту. Итак, собачки на место. Вот видите, собака слушается только своего хозяина. Чужие команды для нее не важны. Собачки получают свою долю благодарности. Следующее, что мы вам сейчас покажем, это выдержка. Собака, которая сейчас идет по кругу, является раздражителем для других. Задача сидеть спокойно около своего дрессировщика, не реагировать, не проявлять агрессию. Все вместе положили? Та же команда уже в положении лежа и без своего дрессировщика. Обратите внимание, собачки выдержанно пропускают раздражитель. Но это у нас мальчик, идет девочка, конечно, он увлеченно смотрит в ее сторону, но у него явно добрые намерения. Перед одного хотя бы. Хорошо, подошли, поставили, стоим перед собакой. Стоять. Такие молодцы, такие умные. Глазки белые. У кого белые Собачки глазки? очень Ну-ка, волнуются, такое большое скопление белые зрителей. глазки. Но они будут стараться. Посмотрите, прыжки через
живое препятствие. Собачка, которая является препятствием, должна проявить выдержку. Ну и, конечно же, скакуну нужно быть очень аккуратным. Ну, я думаю, это достойно аплодисментов. Не каждый человек рискнет через собачку прыгать. Да, они немножко волнуются, конечно, потому что не каждый день так поступают. Не хотят. Но у нас есть выдержанные товарищи, которые позволят. Ира. Итак, проползти под собачкой. Замечательно. Замечательно. Я думаю, стоит поаплодировать. Не жалко ладошек для такого замечательного трюка. Хорошо, молодцы. Нет. Тоже хочет, да? Намордник опять не А, понятно. Ну да. Придется потерпеть. Сейчас следующий курс дрессировки, который вы увидите, один из элементов, это апортировка предмета. Ой, ну-ка, сейчас посмотрим аппарат. Дрессировщик достает и показывает собаке апортировочный предмет. Обычно это бывает любимая игрушка. Предмет может быть любой. Собака по команде опор должна подбежать к брошенному предмету, взять его в пасть и вернуться к дрессировщику и по первой же команде его отдать. Собачка терпеливо дождалась разрешения, аккуратненько вернулась к Какая хозяйке умная. и, как всегда, с левой стороны готова отдать. Аплодисменты! Молодец! Следующий курс дрессировки, посмотрите внимательно, один из элементов, это когда посторонний человек предлагает лакомство для вашей собаки. Да? Это может быть замечательно вкусный кусочек мяса. Какой молодец. Но собачка отказывается. Это позволяет вам... Оп! Видимо, голодный с утра спешил на парад, не успел позавтракать. Собака, которая хорошо выработала этот навык, для нее не страшны попытки злоумышленника отравления. При выполнении задания она не будет брать даже брошенную на землю пищу. Посмотрите, все собачки, в общем-то, оказались неподкупными. Они, конечно, проверили, что им предложили, но брать не стали. Глазами. Представьте волнение, столько вокруг народа. Собака всегда боится потерять своего хозяина, а тут ей еще завязали глаза. Конечно, это огромное испытание для животного. Сейчас в этом шуме ей нужно будет услышать родной голос и выполнить то, что ей скажут. Мордочка другая. Филя ужасно не любит темноту. Пошире сделай, пошире шар. Обратите внимание, ходят завязанные глаза, нетерпеливо ждут. Никуда не уходят, не двигаются. Итак, команда лежать. Собака ориентируется только на голос.
Команда стоять. Сейчас главное уши, и чтобы хозяин не ушел далеко. Снова лежать. Снова команда стоять. Просит снять, хочет все это увидеть сам. Не только глаза закрыл, еще и нос. Ответственный артист. Следующая команда «Зайка». Собачки по природе строения очень тяжело держать себя на задних лапках. Это должна быть сильная мускулистая спина и замечательное чувство равновесия. А теперь посмотрите, команда ко мне. Это же нужно в толпе найти своего хозяина и правильно занять позицию. Давайте поаплодируем нашим замечательным артистам,